Храни Господь родных и сердцу близких, согрей теплом всех тех, кого люблю. С молитвой вновь я обращаюсь к небу. Храни Господь семью. Мы в детстве многого не знали. Меня порой в разгар игры соседки мачехой пугали. Придет, все выдерет вихры. А сердобольная старушка, всплеснув, качала головой, совала в руку мне ватрушку и называла сиротой. Мне этот день забыть едва ли. Пришел отец. Ну, Николай, знакомься, это тетя Валя. А хочешь, мамой называй. Загрустнув по маминым заботам, с испугом, будто бы в огонь, я сунул в руку этой тете свою немытую ладонь. А тете Вале предстояло семейных множество забот. Весь день от пыли протирала кровати, окна и комод, и переставила от стенки на место новый буфет. Но не сняла она с простенка печальной женщины портрет. Протерла крашеную раму кусочком старого сукна, как будто знала мою маму, со дня рождения она. А я ни ласке, ни заботе не мог поверить до поры. Мне все казалось, эта тетя сейчас мне вцепится в вихры. Молчал, насупившись упрямо, смотрел на тетю, как зверек, и слово маленькое «мама» из сердца вымолвить не мог. Но как-то раз, упав с березы, лежал я в гипсе и бинтах. Я первый раз увидел слезы на добрых тетиных глазах, увидел в них и боль, и муку. Когда ушел от койки врач, нашел я ласковую руку и молвил: «Мама, ты не плачь». Потом я бредил до рассвета. Казалось мне во тьме ночной, что эта мать, сойдя с портрета, склонилась низко надо мной.